Я плохо сплю. Каждое утро начинается одинаково. Боль в шее, хруст спиной и вечная борьба с отеками. Кажется, наш комфорт не совсем подходит нашему телу. В интернете есть множество способов улучшить сон, и один из них – это сон на полу. Вещь странная, но обоснована тем, что так правильнее. Первобытный человек, как и любое животное, спали далеко не на кровати. И я решил попробовать. Мне захотелось узнать, пройдет ли боль в спине, стану ли я лучше спать и легче просыпаться, будут ли какие-то изменения в позвоночнике, если я буду весь месяц спать на полу. И заодно хочу разобраться, почему именно у меня испортился сон. Сначала я решил изучить, что пишут об этой практике. Логика пользы сна на полу в том, что большинство матрасов не позволяют держать спину ровно во время сна. Она проваливается, появляются неестественные изгибы, а потому пережимаются позвонки, мышцы, и многие испытывают по утрам дискомфорт. А твердая поверхность позволяет лежать в естественном положении. И я решил подготовить свое новое спальное место. Важно, чтобы было чисто и вы не спали на холодном, а потому я постелил на пол плед и одеяло, чтобы также смягчить поверхность. В интернете рекомендуют использовать небольшие матрасы. В японской культуре есть футоны, традиционные небольшие матрасы для сна на полу. Но я не нашел в этом никакой логики. Ведь моя цель проверить, каково будет спать на твердой поверхности в не самых приятных условиях в сравнении с кроватью. А матрас как раз ее имитирует. Вместе с этим в нашем закрытом сообществе мы формировали привычку по раннему подъему. Поэтому у меня было 2 испытания сразу. В нем мы делаем так каждый месяц, улучшая себя и изучая новое. Каждый месяц публикуются уроки, гайды, обсуждаются книги. В чате мы общаемся и формируем полезные привычки. Например, уже сформировали привычку ежедневных медитаций, приема холодного душа и всего, о чем я говорю в видео. Я создал это сообщество специально для тех, кто хочет улучшать свою жизнь и окружить себя единомышленниками. Так что присоединяйся и ты к нам. Но остальные страдать со мной почему-то не захотели. Итак, начался первый день. Начался он с бессонницы. Тело явно не могло понять, что произошло, и испытывало сильный стресс. Уснуть было тяжело, а когда получалось, быстро просыпался с вопросом, точно ли я жив. Мышцы затекали, было дискомфортно. Даже спина реагировала совершенно по-другому, ведь теперь она не проваливается в матрас. А так как обычно я сплю на боку, было сложнее вдвойне. И так происходило первые несколько дней. Сон был прерывистый, шея болела, мышцы затекали еще больше, чем на кровати, но спине становилось легче. И тут я начал понимать первые проблемы. Во-первых, у меня была неправильная подушка, чего я не замечал на кровати. А потому у меня последние пару месяцев испортился сон. Моя шея чувствовала себя так из-за 2 вещей. Это стресс, который сказывался на мышцах и нервах, и неподходящая по высоте подушка. 2 причины для боли в одном. Выбирая подушку, помните, что она не должна быть слишком высокой или низкой, и не должна быть очень твердой или мягкой. Найдите свою золотую середину. Если вы спите на спине, ее высота должна соответствовать расстоянию от затылка до плеч. Если на боку, то она должна быть чуть-чуть выше, поддерживая голову в линии с позвоночником. А если на животе, то не спите на животе, это вредно. Одним словом, ваше тело должно рисовать прямую линию во время сна, поэтому важно подобрать подушку индивидуально. Не бойтесь с ними экспериментировать. А потому я приобрел новую подушку и продолжил свой эксперимент. И пока участники чата сладко просыпались в 5 утра, улучшали свой сон благодаря курсу по сну, используя мои практики и слушая перед сном мою авторскую медитацию, я просто просыпался. Через неделю засыпать стало легче, дискомфорта стало меньше, но сон был все такой же прерывистый и неглубокий. Я просыпался рано и слегка бодрее, но лишь временно, ведь энергии в течение дня было даже меньше. Но поясница резко перестала болеть. И вот в чем дело. Из-за слишком прямой и твердой поверхности я чувствовал сильный прогиб в пояснице. И чтобы его избежать, я начал как-то неосознанно подкладывать под колени подушку. А если спал на боку, то подкладывал ее между ног. И сон стал гораздо лучше. Когда вы спите на кровати, если у вас не совсем хороший матрас или у вас есть нарушение и искривление в позвоночнике, вы можете снизить нагрузку на поясницу, слегка приподнимая ноги подушкой. Ведь это также позволяет держать позвоночник прямо. Очень полезное открытие. И через 10 дней я наконец-то начал понимать смысл. Некоторые прибегают к этому для того, чтобы уменьшить отеки. И не просто так. Мышцы и все тело начали адаптироваться к новой поверхности. В отличие от мягких матрасов, давление на тело распределяется равномерно. Мышцы расслабляются и сосуды меньше сдавливаются, а значит, лучше циркулирует кровь. Именно поэтому не только лицо выглядит свежее по утрам, но и просыпаться мне стало гораздо легче. И возможно поэтому на половине эксперимента у меня изменилось качество сна. Я просто начал получать от него больше удовольствия. Мне чаще начало что-то сниться, сон ощущался крепким, хоть до идеала было все равно далеко. Шея и спина чувствовали себя прекрасно впервые за последние 2 месяца. И впервые за долгое время мне не хотелось хрустеть каждой частичкой своего тела.
тела, а значит, психологически я ощущал себя гораздо моложе. За 15 дней отменить старение считаю результатом. Ну а если серьезно, то и неприятности были. Раз уж организм теперь лучше циркулирует кровь, то и жидкость он циркулирует тоже лучше. А так как пол холоднее матраса, организм может стимулировать почки к усиленному выводу жидкости из-за снижения температуры тела. Ну и из-за стресса тоже. А как обычно выводится жидкость? Правильно! А значит, я просыпался по-прежнему часто, но теперь для похода в туалет. И теперь меня преследовал экзистенциальный кризис касаемо моей молодости. Но УЗИ почек показали отличные результаты, а значит, можно продолжать. Через 20 дней эксперимента началось невероятное. Изменения закончились. Я правда стал неплохо спать. Стал чаще видеть сны, иногда даже очень цветные и осознанные. Голова стала словно чуточку свежее, ей стало легче думать. Но все основные впечатления и изменения я оставил в первой половине месяца. И вот последний день эксперимента. После его окончания мне уже стало нравиться спать так, как я сплю. А потому я даже думал, точно ли мне стоит возвращаться на кровать. И вот вновь поспав на полу, сделав рентген и снова вернувшись на кровать, я кое-что понял. Каков итог этого эксперимента? Всеми своими проблемами и впечатлениями я делился в своем чате и канале. Также отвечал на вопросы, давал советы и рассказывал, как ранний подъем сделать лучшей частью дня. Ведь это моя самая любимая привычка из всех. Ну и давал рекомендации тем, кто, как и я, зачем-то отказались от кровати. Вот в этом и прелесть сообществ с единомышленниками. И могу теперь поделиться с вами. Понравился ли мне этот эксперимент? Да. Сделаю ли я это своей привычкой? Ни за что в жизни. Этот месяц стал самым настоящим испытанием, который приносил не так много приятного. Какие были проблемы? Во-первых, хоть по ощущениям под конец я стал спать лучше, около половины эксперимента организм испытывал стресс, из-за чего все дни смешались в один, словно я не мог погрузиться в глубокую фазу сна. А она самая важная. Ну и проблема в том, что это нужно нагружать колени, вставая с неудобного пола. Поэтому кровати в основном высокие, ведь так удобнее и безопаснее. После эксперимента я вновь вернулся на кровать. И впервые за весь месяц, за ночь, я ни разу не проснулся. Ну, только утром я не умер. А это как минимум значит, что я не старик с проблемными почками, а это уже огромный плюс. И это был просто стресс. Глубина сна вернулась. Ну и вернулась вся симфония хруста костей. Но глубина не значит качество. Сон на полу обнажил моменты, на которые я не обращал внимания. Качество сна становилось хуже постепенно, и я закрывал на это глаза. А это копилось как и в теле, так и в моей спальне в целом. И самый важный плюс этого эксперимента в том, что он заставил все недочеты начать исправлять и улучшить сон. Во-первых, спите в прохладном помещении, ведь именно благодаря прохладе сон стал лучше и приятнее. Закрывайте шторы или купите маску для сна. В полной темноте мы спим лучше. Смените подушку на ту, которая подходит под вашу анатомию тела, ведь именно это избавило меня от боли в шее. Купите хорошее одеяло, например, утяжеленное. Оно позволяет сделать сон более глубоким. Выбирайте самую удобную для себя позу. Одной из самых полезных считается сон на левом боку, а самый неполезный — на животе. Имейте в виду. Если чувствуете, что поясница прогибается, подкладывайте подушку под ноги или между ногами. Ну и самое главное — матрас. Он должен быть не просто качественным, он должен быть индивидуально подобранным под вас. И достаточно твердым, чтобы и поддерживать позвоночник в естественном положении, и при этом не вызывать дискомфорт. Выбирайте достаточно высокий матрас из хороших материалов. Не скупитесь заплатить за долговечность. Ну и матрас, на котором вы спите сейчас, не забывайте регулярно переворачивать. Обычно рекомендуют раз в 3 или 6 месяцев. Это оптимальная частота для большинства матрасов, чтобы они и прослужили дольше, и всегда поддерживали ваше тело как надо. Ведь матрасы могут вминаться и вызывать дискомфорт, а вы не будете понимать, откуда он взялся. И также поворачивайте его на 180 градусов. Там, где были ноги, теперь голова. Хоть сон на полу регулярной привычкой не станет, но я каждый месяц пробую что-то гораздо полезнее и лучше. И делаем мы это вместе. Вставать рано для меня было гораздо приятнее. Участники отмечают то же самое. И каждый из вас найдет в нашем клубе для себя что-то свое. Полезной информации там много. Ну и самое основное, находясь в сообществе единомышленников, тебе тяжелее сорваться. Ведь каждый участник друг друга поддерживает, делится опытом. Я публикую много полезного материала, общаюсь с вами. Мы формируем окружение, и в приятной обстановке каждый из нас становится лучше. Плюсом все видео с канала там выходят раньше и без рекламы. И только сейчас доступен промокод на скидку в 30%. И успевайте, ведь он действует всего неделю. А сама стоимость подписки окупается очень быстро. Ведь помимо поддержки канала, вы получаете еще денежные бонусы и очень много полезной информации в виде курсов, например, по улучшению сна и практик по избавлению от комплексов. Закрытого
канала по инвестициям и канала с моими мыслями, философией, ну и кружочками смешными. Если хочешь начать прокачивать себя и найти новые знакомства, то ссылка в описании. Ну а если надумаете спать на полу, не забывайте делать свой опыт комфортным, насколько позволяет это настолько дискомфортная привычка. Купите небольшой матрас, подкладывайте одеяло, но чудо за пару недель ждать точно не стоит. Рентген за месяц не показал никаких изменений. Ну или не мучайте себя и воспользуйтесь теми выводами, что извлек я. И приобретите хорошую кровать, матрас, подушку и одеяло, чтобы улучшить свой сон сейчас, не мучая себя. Ну и да, в нашем сообществе еще больше полезного. С вами был Альберт и спокойной вам ночи.